Полтора жирафа. Шел Сильверстейн. Перевела с английского Марина Бородицкая. Если взять жирафа и вытянуть его на полтора жирафа, будет у нас полтора жирафа. Если сверху пристроить шляпу и посадить туда мышку-тяпу, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой. Если жирафа одеть как графа, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа. Если как пальму на дикий утес розу приклеить жирафу на нос, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом. Если в штанину ему пчела жало воткнет просто так, не со зла, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом и с пчелой не злой. Если жираф наденет башмак, а рядом клей разольется, вот так, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой и с клеем-трофеем. Если дать ему в зубы дудочку, что играет смешную погодочку, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем и с дудкой-погудкой. Если дождь пойдет караул и жираф наденет на голову стул, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой и притом со стула-зонтом. Если змея, что жует пироги, хвост обовьет в круг жирафьей ноги, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой, со стула-зонтом и змеиным хвостом. Если ему попадется сундук, а в сундуке живой бурундук, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой, со стула-зонтом, со змеиным хвостом, сундуком и бурундуком. Если увяжется следом дракончик, что смастерил себе детский вагончик, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой, со стула-зонтом, змеиным хвостом, сундуком и бурундуком, плюс вагончик с дракончиком. Если этот жираф десятиаршинный вскочит на велик с проколотой шиной, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой, со стула-зонтом, змеиным хвостом, сундуком и бурундуком, плюс вагончик с дракончиком и веломашина с дырявой шиной. Если сзади прицепится кит, толстый-притолстый и глупый на вид, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа, с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой, со стула-зонтом, змеиным хвостом, сундуком и бурундуком, плюс вагончик с дракончиком, веломашина с дырявой шиной и кит, что громко сопит. Если в норку, что вырыл крот, вся компания вдруг упадет, будет у нас полтора жирафа с тяпой под шляпой в костюме графа, с носом-утесом, с пчелой не злой, с клеем-трофеем, с дудкой-погудкой, со стула-зонтом, змеиным хвостом, сундуком и бурундуком, плюс вагончик с дракончиком, веломашина с дырявой шиной и кит, что громко сопит, в кротовьей норке-коморке. Но если сделать дружеский жест и в норку протянуть им шест,
И если отцепится толстый кит, ведь он все равно на почту спешит. И если жираф подарит свой велик туристу, что послан купить карамелек, и отвяжется юный дракончик, доломав самодельный вагончик, а на стул усадит медведя, что устал на званном обеде, а потом они повстречают утку, что даст им яблок в обмен на дудку. А потом сладкоежка-змея отползет попить из ручья, а сундук со спящим бурундуком купит старьевщик с большим рюкзаком. А розу от носа ее отодрав, подружке своей поднесет жираф. А пчела полетит к знакомой блохе поболтать с ней о чепухе. А клеем вымазанный башмак будет метко брошен вот так. И домой отправится мышка Тяпа, а с нею новая шляпа. И графский костюмчик тройку жираф отправит в помойку, и еще пол жирафа обратно втянется, то у нас останется просто жираф. Thank you.